написал Борис Савенков. Когда принесут мой гроб, пес домашний залает, жена поцелует в лоб, а потом меня закопают. Глухо стукнет земля, сомнется желтая глина, и не будет того господина, которым называл себя я. Этот господин в котелке с подстриженными усами, он часто сидел между вами. Он родился, потом влюбился, потом убил, потом писал, потом скончался, я не знаю. Потом по имени назывался и зачем свой путь совершил. И вот мне все равно, ведь он умер давно. Предчувствием конца жизненных дней, краха дела, полна каждая строфа. Удары погребального колокола каждой рифме. Когда принесут мой гроб, пес домашний залает, жена поцелует в лоб,